хочу показать все-таки, как мы от кашля сзади типируем. Садись без активизации этих зон, голову можешь наклонить. Вот у нас будет расстояние между ребрами на задней поверхности шеи, спины, на задней поверхности грудного отдела, на спинке. У нас есть, не крутись. Точно такие же расстояния между ребрами. И у меня большая просьба, вот обратите внимание, у маленьких деток на расстоянии пальца вашего указательного. У деток постарше это может быть на расстоянии 2 пальцев или у взрослых. И вы точно так же, вот видите, раз и сразу прилип кросс-тейп. Я сейчас с этой стороны сделаю. 6 пар мы делаем. На груди до 4, на спине до 6. И на том же расстоянии. Между ребрами. Еще может быть использован такой прием, как прохлопывание. Он, опа, видите, прям сам. Где-то он отталкивается, а где-то он прилипает, а где-то он отталкивается. Видите, как он работает? А где-то прямо прилипает и сам знает, куда ему встать. И точно так же здесь я сделаю всю аппликацию и также вам сфотографирую. Вот он сам ложится с большим удовольствием и благодарностью. И вот он сам лег между ребрами. И прохлопывание можно делать также, когда наклеены кросс-тейпы. И все вместе это может давать... Сашечка, не крутись, пожалуйста. И все, вообще не крутись. И все вместе это может давать такой же эффект, как от банок. А можно сначала сделать банки, а потом после банок снять жир, естественно, обезжирить эту область и положить в кросс-тейпы. И вот в компании это работает просто безупречно.